Всем салют. Прохождение золотыми персонажами 60-го, 80-х боев Фатальной башни Старшего Ветра. Еще раз попрошу подписаться на мой второй канал, который будет посвящен только консольным версиям игры, ну и аркадным там Mortal Kombat, а этот канал остается Mortal Kombat Mobile. Вот. И значит, будем играть с золотыми персонажами. Первый сначала 60-й бой. Значит, талантики следующим образом. Чтобы был критический урон, первый спецприем. Понятно, что сопротивление отрицательным эффектом обязательно должно быть. Вот. Заряд силы обязательно. Экономия первого спецприема по максимуму. Ну и желательно ловушку накладывать при истощении силы. Для этого нам нужен персонаж какой-нибудь, который будет истощать силу. И там будет вероятность ловушки. Значит, мы будем играть золотой командой. Проходить будем 60-й бой. Вот. Тут у нас будет Джаклин Брикс, который будет давать заряд силы всем спецназовым отряде. Вот. Кейси Кейдж давать будет своей пассивкой 25% к пробитию блока всем спецназовым отряде. То есть ничего на пробитие не надо. Ну и Джонни Кейдж, вот я ему одеваю вдоводел, это при нанесении любого спецприема. При мини-игре 80% он будет больше носить урона. И каменный жетон, чтобы первый спецприем наносил урон всему отряду противника. Вот. Ну, против нас такие вот персонажи. Это Шао Кан у нас идет, получается, внешнего мира, да? Все злодеи. Его суженый Синдл, ну и их колдун. Прям как троица злодеев из Mortal Kombat 11 в Автомас впоследствиях. Вот. Ну, смотрим, какой будет бой. Ну, стараюсь пока идти по одной попытке. 60-80 именно золотыми. Ну, так и буду золотыми проходить даже, независимо от количества попыток. Хочу первый круг золотыми пройти. Попыток вроде хватает. Все, сразу переключаемся на Джонни Кейджа. По максимуму надо выносить, пока на нас песчаную бурю не наложили. Итого нормально сразу урон такой неплохой прошел. Так, вот сейчас на нас песчаная буря попала, и уже урон поменьше, соответственно. Нужно меняться персонажем частично, периодически, чтобы у тебя сохранилось. Так, ладно. Сейчас мы увечья наложим за счет второго спецприема. И можно опять на Джонни Кейджа переключаться. При входе в бой тебя немножко забирают силы. Это там, по-моему, у кого-то в карте снаряжения так есть. Так, Шансунга лишаем. Он нормально сразу урон такой прошел. Ага, он еще успел даже спецприем первый сделать. Ну, ничего. Так. Тоже сейчас будем истощать силы за счет первого спецприема. Вот Джаклин Брикс. Так, ну это тоже истощение, соответственно, получается та же самая ловушка, если срабатывает. Так, Джонни Кейдж. Все, должны доправить. Все, отправили. И вот теперь Синдл. Нужно сопротивление к оглушению, потому что если она сейчас будет вот этим всем заниматься, так мы ее подловили, забрали, так, первый раз ушло у нее, так, еще урон. Нам нельзя, чтобы она нас оглушала. У нас снаряжение стоит, плюс талант, в принципе, определенная сопротивляемость есть у непосредственно Джонни Кейджа. Так, ну, прошел второй спецприем, пробили мы ее. Есть. Ну и Джонни Кейдж. Все, выносим. Все, 60-й бой у нас пройден за одну попытку с золотыми персонажами. Да, снаряжение у меня от этой башни, они остались с прошлого прохождения, которое, по-моему, в прошлом или позапрошлом году аж башня Старшего Ветра была. Ну, нормально, клончи. Так, ну а теперь 80-й бой. Здесь тоже буду играть этой же команды, там немножко поменяю, но суть остается та же, буду выносить за золотую команду. Вот. Ну, пока эта команда нормально получается, там все будет зависеть. Если будет там против тебя Рейден МК-11, то истощение сил там не пойдет, надо как-то по-другому, там морозилку накладывать или еще что-то, но это уже не пойдет, либо чтобы увечье было постоянно. Вот. Значит, у нас Кейси Кейдж с пробитием, одевает ковбойскую шляпу, чтобы при смене щит был. Вот Соня, она при первом спецприеме наносит урон всему отряду и еще щиты разрушает. То есть и еще все спецназы в отряде
как, игнорирует стойкость соперника. То есть, скажем так, все те усиления, которые они за счет талантов, снаряжения себе ставят, как бы нам до них все равно. Я не знаю, действует ли это на боссов, потому что у них есть неразрушающееся снаряжение, но я не знаю. А может это действует, я решил взять попробовать. То есть у них урон будет, как бы, скажем так, среднебазовый, не прям максимально они нас глушить будут. Вот. Так, в этой команде у нас, значит, при смене будет увечье накладываться, когда мы будем когда они будут меняться или кто-то из них проиграет. А Рейден Инжастис у нас будет, получается, истощать за счет своего, там, типа яда какого-то. А классический привбой будет забирать на 40% здоровья и силу истощать. Так что веселая команда она предстоит. Очень интересный бой получился. Сейчас поймете почему. Потом, после боя, как бы уточню, на какой момент я имею в виду. Так, ну, вот начинаем. Сейчас у нас щит отряда. Плюс при входе в бой за счет снаряжения брони у нас сразу, получается, удача идет. Удача это у нас хорошо есть, пробили. Так, дальше пробиваем. Нужно его по-любому. Ну, урон нормальный так прошел. Только ловушки почему-то пока еще нет. Так, еще раз. Да, надо его выносить. Угу. Все, первый спецприем это урон всему отряду. Все, мы его вынесли. Вот, за счет того, что у Сони была эта мантия, все нормально. Так, есть, выносим сейчас. Так, надо ловушку, конечно, может, чтобы он больше в бой не заходил, чтобы он не менялся. Истощение силы и ловушку. Нет, пока не хочет. Вредничать, короче, ни в какую не соглашается. Еще даже нам какой-то урон наносит. Так, нам увечье, но ничего. А он даже успел сделать спецприем и будет сейчас восстанавливать за счет огня свое здоровье. Вот это очень большой такой нюанс. И плюс у него еще щит тоже одет. А то мне, конечно, крови здесь попьет в этом бою. Но сейчас мы пробьем его щит. За счет Сони я специально ей вышел, чтобы пробить щит. Все, щит пробит, можно урон наносить. Все, переключаемся на Джонни Кейджа. Но истощать он не будет. Люкан, наоборот, его нельзя истощить. Но урон-то нанести можно, никто не отменял. Нам бы за одну попыточку это все пройти. Так, еще раз. Есть урон по всему отряду. Ага, вот опять нас нормально Соня выручила. Так. Все, до свидания. Теперь вот у нас Люкан остается, который всю кровь уже выпил. Сейчас, если он будет делать первый спецприем, то он будет восстанавливать свое здоровье. Если будет делать второй спецприем, то сейчас будет он либо нас оглушать, либо у него дракон будет огненный. Ну, дракон огненный обычно, так, его вечно ложили. А, по крайней мере, выходит, когда он сам в огне, тогда дракон огненный. Пол здоровья 16 секунд. Ну, как так вообще? Ну, как за 10 секунд вот это все пройти? У него уже третий спецприем накоплен. И тут, видите, как неудобно очень получается. 5 секунд. И через броню, вот просто повезло, реально повезло. Вот я про это и говорил. Секунда в секунду. Ну, по крайней мере, бой за одну попытку пройден с первого раза, все безо всяких там перезаходов. Вот так вот получаем награду. Или такую снарягу, или такую, но он дает простую. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мои каналы. Всем удачи, до скорой встречи.